Хорошо. Да они нет. пришли нас убивать, как можно ну, с ними договариваться о чем-то? Ну, вы серьезно? Ну, они пришли, разграбили полстраны, выжили, поубивали детей кучу, женщин, изнасиловали, разграбили все, а теперь еще какие-то переговоры с ними. Ну, о чем с ними можно говорить? Ну, я понимаю, что война уже всех задолбала, все устали от нее, но это, ну, они только и ждут, чтобы, сейчас, чтобы мы первые начали это диалог, потому что... Пока ну, этот урод будет у власти, ну, война не кончится. Я так скажу. Он никогда не оставит нашу страну в покое. Ну, а как ты думаешь, вы, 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 переговоры не потребны, да? Да переговоры потребны, но понимаешь, все войны рано или поздно заканчиваются переговорами. То ведь, то, так, ну, не крути. Так почему их раньше тогда не провести? Вот что сейчас? Налупили кучу народу, озлобили друг на друга. И как это? Я не просто не представляю.